Dublin, Italy. Я из Afterking. Мы сейчас都要продавать такие машины. Ну, фура. Ну, смотрите, это снаружи. Это китайский, это гибрид. Гибрид можно на электрический использовать. Еще с бензином тоже можно ехать. Посмотрите. Это внутри. Это простое, и легкие, и красивые, ну, это салон. Еще посмотрите, ну, тут, ну, привод, это задний привод. Там, это мотор, это электрический. Ну, значит, когда эта машина меньше 40, где-то на электрический ехать, если больше 40 скорости, где-то на мотор ехать. Еще это, ну, это чтобы, ну, тормозит, безопасно тормозит. Посмотри, шина сачи. Сами новые модели. Сейчас эта машина с очень хорошей скидки. До Москвы не больше $35. Ну, поэтому, если вы интересуете купить такие машины, ну, фото, можно связаться с нами.